Пробитие. Пробитие. Пробил его. Ты можешь улучшить машину. Действуй. Есть пробитие. Пробитие. Пробил его. Пора что-нибудь улучшить в твоем танке. Пробитие. Есть пробитие. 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 Splendid. С этим все, пожалуй. Пробитие. Вижу пробитие. Есть пробитие. Вижу пробитие. Есть пробитие. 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 Информирую о доступности улучшения танка. Я бы поступил более элегантно, но ты все равно молодец. Смотри, не сломай. Неплохо. С каждым новым уровнем ты становишься сильнее. Пробитие. Вижу Ты пробитие. можешь улучшить машину. Действуй. Новая башня. Надежнее, просторнее. Внимание! Вижу на радаре Брандер. Пробил его. Повреждение ходовой. Приехали. Гусеница восстановлена. Можно ехать. Пробитие. Splendid. Вижу пробитие. Есть пробитие. Попадание по модулю. Пробитие. Splendid. Вижу пробитие. С этим все, пожалуй. Закономерный итог. Пробитие не фиксирую. Пробил его. Все, это максимальный уровень. Вот это зверь получился. Гусеница разорвана. Пробитие. Можно ехать. Гусеницу починили. Есть пробитие. Вижу пробитие. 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 Splendid. Есть пробитие. Вижу пробитие. Гусеница сбита. Движение impossible. Пробил его. Ходовая снова в порядке. Неплохо, неплохо.
Пробитие! Пробил его! Пробитие! Сплендид! Есть пробитие! Пробитие! Вижу пробитие! Это было слишком предсказуемо. Отличная работа. Пробитие! Так, осталось только 5 противников и ты. Пробил его! Пробитие! Вижу пробитие! Пробил его! Пробитие! Пробитие! Сплендид! Гусеница разорвана. Пробитие! Гусеница восстановлена. Можно ехать. Вижу пробитие. Пробитие. Есть пробитие. Пробитие. Сплендид. Пробил его. Пробитие. Сплендид. Гусеница сбита. Движение impossible. Есть пробитие. Можно ехать. Гусеницу починили. Пробитие! Сплендид! Вижу пробитие! Есть пробитие! Этому хватит. Все, финишная прямая. Их всего 2. Брандер в поле зрения. Не подпускай его близко.
Пробитие! Вижу Брандер. Докатится до тебя, рванет. Пробитие! Splendid! Немного не хватило. В следующий раз будь осторожнее.